Вы когда-нибудь замечали, что самые страшные люди — это не те, кто кричит, не те, кто угрожает, не те, кто бросается в драку первым. Самые страшные — те, кто молчит. Те, кто не говорит лишнего. Те, кто смотрит прямо в глаза и ничего не объясняет. Те, кто может одним взглядом остановить человека, который обычно не боится никого. И вот вам пара фактов. В мире есть две категории людей. Те, кто говорит, и те, кто делает. И враги всегда боятся не тех, кто громко говорит, а тех, кто делает молча. Потому что молчание — это не слабость. Это сигнал, что человек не тратит энергию на пустые слова. Он уже знает, что нужно делать. Я хочу рассказать вам историю. Историю, которую я слышал от своего деда, который вырос в другом мире. Мире, где слово не стоило ничего, а действие решало все. Мир, где люди могли быть сильными не потому, что громко говорили, а потому, что умели держать себя. Мир, где страх возникал не от крика, а от спокойного взгляда. И сейчас я хочу, чтобы вы запомнили одну мысль. Враги боятся не того, кто громко заявляет о себе. Они боятся того, кто умеет быть спокойным. И вот вопрос, который я задам вам прямо сейчас. А вы умеете быть таким человеком? Не тем, кто всегда прав, не тем, кто всегда первым отвечает, а тем, кто умеет молчать, собирать силу и действовать. Потому что сегодня я расскажу вам 7 мощных стратегий. Не просто теорию, а стратегии, которые работают в реальной жизни. Стратегии, которые заставляют людей, которые привыкли вас недооценивать, перестать вас трогать. Стратегии, которые дают вам статус и уважение, даже если вы не произнесете ни слова. И да, это не магия, это еврейская мудрость. Мудрость людей, которые прошли через историю, через войну, через несправедливость и научились выживать не силой крика, а силой внутренней уверенности. Слушайте внимательно, потому что многие из этих стратегий звучат слишком простыми, чтобы быть мощными. Но именно в простоте и кроется сила. Однажды я был в ситуации, когда один человек хотел меня унизить. Он делал это публично, среди людей, и ему было важно, чтобы я ответил. Он хотел, чтобы я выпустил пар, чтобы все увидели, что он сильнее. Но я сделал другое. Я молчал. Я не оправдывался. Я не защищался. Я просто смотрел на него спокойно, и это было сильнее любых слов. Он ожидал реакцию и не получил ее. И знаете, что произошло? Он растерялся. Он ушел не потому, что я был сильнее, а потому, что я не дал ему пищи. И вот тут начинается самое важное. Сила — это не всегда то, что видно. Сила — это то, что чувствуется. И сейчас, в этом видео, я дам вам 7 стратегий, которые вы сможете применить уже сегодня. Но сначала я хочу, чтобы вы поняли одну вещь. Эти стратегии не сделают вас страшными в плохом смысле. Они сделают вас неудобными для тех, кто хочет вас использовать. Они сделают вас человеком, с которым нельзя играть, потому что вы не реагируете на провокации. А вы хотите, чтобы вас боялись? Не потому, что вы злой или жестокий, а потому, что вы не позволяете себе быть слабым. И если вы досмотрите это видео до конца, я обещаю, что вы узнаете, как заставить врагов бояться вас без слов, как выстроить свою внутреннюю силу и как никогда больше не позволять людям тянуть вас за собой. Но я хочу предупредить. То, что я сейчас расскажу, может изменить ваш образ жизни. Это не будет легкая мотивашка. Это будет практика. И если вы готовы, то оставайтесь со мной до конца. Потому что дальше будет самое интересное. Я вырос в семье, где слова имели значение только тогда, когда за ними стояло действие. И это не просто слова, это часть нашей еврейской мудрости, которую передают из поколения в поколение. Мы всегда говорили: не обещай, если не можешь сделать. Не кричи, если не можешь подтвердить. И именно поэтому я научился понимать одну простую вещь. Страх возникает не от угроз, а от уверенности. Люди боятся не того, кто громко говорит, а того, кто спокойно делает то, что должен. И это работает в любой сфере жизни.
в бизнесе, в семье, в школе, в отношениях, в уличных ситуациях. Враги — это не только те, кто хотят причинить вред. Враги — это люди, которые хотят вас использовать, манипулировать вами, унизить, поставить на место, доказать себе, что они выше. И если вы реагируете на их провокации, вы становитесь для них игрушкой. Но если вы не даете им реакции, вы перестаете быть интересны. И это уже первый шаг к тому, чтобы заставить врагов бояться вас. Не словом, а поведением. Когда я был молодым, я думал, что сила — это агрессия. Я думал, что нужно быть громким, чтобы тебя уважали. Но жизнь научила меня иначе. Я видел людей, которые не говорили много, но их боялись. И я видел людей, которые говорили очень громко, но их никто не слушал. В одном случае уважение было внутренним, а в другом — внешним, и оно всегда шаталось. Я помню один эпизод из моей жизни, который перевернул мое понимание. Было время, когда я работал в компании, где начальник постоянно пытался поставить меня на место. Он делал это не напрямую, а через тонкие унижения. «Ты не понимаешь. Ты слишком эмоционален. Ты не на своем месте». Я мог ответить, мог спорить, мог защищаться, но я заметил, что чем больше я отвечаю, тем сильнее он давит. И тогда я сделал то, что многие считают странным. Я перестал реагировать. Я просто выполнял свою работу. Я не доказывал, я не оправдывался. И через некоторое время он стал избегать меня. Почему? Потому что он не получал той пищи, которую он хотел, реакции. Он хотел увидеть, что я плохо себя чувствую, что я сломался. Но я был спокойным. И спокойствие — это оружие, которое нельзя увидеть, но можно почувствовать. Еврейская мудрость учит нас одной вещи. Сильный не тот, кто ломает, а тот, кто удерживает. И это особенно важно в мире, где многие люди пытаются сломать других, чтобы почувствовать себя сильнее. Если вы хотите, чтобы враги боялись вас, вы должны научиться удерживать себя, удерживать эмоции, удерживать желание ответить, удерживать желание доказать, что вы правы. Потому что когда вы держите себя, вы показываете, что вы не зависите от мнения других. И это пугает. Пугает потому, что человек, который привык контролировать других через давление, внезапно понимает, что его методы не работают. И он начинает искать другие способы, но это уже не так просто. Это как когда человек пытается управлять огнем, но огонь не поддается. Он начинает бояться, потому что понимает, что он не хозяин ситуации. Но это не значит, что нужно быть холодным или равнодушным. Это значит быть внутренне сильным. И вот еще один пример из жизни, который я хочу рассказать. Когда я был в одном конфликте с человеком, который хотел меня унизить перед общими знакомыми, я увидел, как он пытался войти в меня через эмоции. Он знал, что если он меня разозлит, я начну спорить, и тогда он выиграет. Но я не дал ему этого. Я просто сказал: «Я понимаю, что ты так видишь, но я не буду спорить». И это было все. Он ожидал сцены, он ожидал моего взрыва, но его не было. И люди, которые стояли рядом, увидели, что я не проигрываю. Я не стал другим человеком. Я не стал вторым актером в его спектакле. Я остался собой. И именно это заставило его отступить, потому что он понял, что его оружие не работает. А когда у человека перестает работать его оружие, он начинает бояться. Еще один важный момент. Враги боятся людей, которые не ищут одобрения. Если вы постоянно хотите, чтобы вас оценили, чтобы вас приняли, чтобы вас похвалили, вы становитесь уязвимым. Потому что люди видят вашу зависимость и используют ее. Я помню, как в школе меня пытались сдернуть за то, что я был другим. Я пытался быть как все, я пытался понравиться. Но чем больше я старался, тем больше меня травили. И только когда я перестал пытаться соответствовать, когда я стал спокойным и уверенным в себе, люди перестали меня трогать. Они поняли, что со мной нельзя играть. И это очень важная стратегия — не быть нуждающимся. Не в смысле «я никому не нужен», а в смысле «мне не нужно ваше одобрение, чтобы жить». Это дает вам силу, которая ощущается, и это заставляет врагов бояться, потому что они понимают, что их манипуляции не работают. В жизни есть один важный закон. Если вы хотите, чтобы вас боялись,
Вы должны быть непредсказуемыми в своей реакции. Не в смысле «я сейчас взорвусь», а в смысле «я не реагирую так, как ты ожидаешь». Люди боятся, когда их планы рушатся. Если враг ожидает, что вы будете кричать и вы молчите, он теряет контроль. Если он ожидает, что вы будете оправдываться, а вы просто делаете свою работу, он теряет власть. И это очень сильная вещь. Именно поэтому я считаю, что первая стратегия — это не быть страшным, а быть спокойным. Спокойный человек всегда кажется сильнее. И когда враг видит спокойствие, он понимает, что его атака бессмысленна. Но я хочу, чтобы вы поняли, это не происходит за один день. Это не чудо, это дисциплина, это ежедневная практика. И я знаю, что многие люди говорят: «Мне сложно молчать, мне сложно не отвечать, мне сложно не показать эмоции». Да, это сложно. Но это сложно, потому что вы привыкли жить реакцией. Вы привыкли быть как все. А чтобы стать человеком, которого боятся, нужно выйти из этой привычки. Нужно стать хозяином своих эмоций. И именно это мы будем разбирать дальше. Я дам вам 7 стратегий, которые вы сможете применять в жизни. И я хочу, чтобы вы запомнили. Это не про то, чтобы стать жестоким. Это про то, чтобы стать сильным. И когда вы станете сильным, вы увидите, что мир вокруг вас изменится. Люди начнут относиться к вам по-другому. Враги перестанут вас трогать. И вы почувствуете внутреннюю свободу, которую невозможно купить. Теперь самое важное — как применять эти стратегии в реальной жизни, чтобы враги действительно начинали вас бояться, даже если вы не произносите ни слова. И я буду говорить не абстрактно, а через конкретные примеры, которые я видел, через ситуации, которые происходили со мной и с людьми, которых я уважаю. Первая стратегия — это молчание как ответ. И это звучит просто, но в реальности это очень мощно. Представьте ситуацию. Кто-то пытается вас унизить на работе, в присутствии коллег. Он начинает: «Ты не справляешься, ты слабый, ты неудачник». В этот момент обычный человек отвечает, защищается, объясняет, оправдывается. И вот вы уже в его игре. А человек, который знает эту стратегию, просто молчит, делает паузу, и его взгляд говорит: «Я не буду играть в твою игру». Важно понимать, молчание — это не пустота, это сигнал. И когда человек видит, что вы не реагируете, он начинает чувствовать, что его атака бессмысленна. Он не получает удовлетворения, он не получает корм. И самое главное, он начинает сомневаться в себе. Он думает: почему он не реагирует? Что со мной не так? Я не могу управлять им. И это уже победа. В реальной жизни это работает так. Вы не обязательно должны быть идеальным. Вы просто должны быть недоступным для провокации. Вы не должны давать людям возможность управлять вашими эмоциями. Вторая стратегия — это спокойная уверенность в себе. В реальной жизни это проявляется в том, как вы держите тело, как вы говорите, как вы смотрите. Если вы хотите, чтобы вас боялись, вы должны быть уверены не только в словах, но и в движениях. Я помню, как один мой знакомый, который был маленького роста, всегда выглядел так, будто он хозяин ситуации. Он никогда не торопился, никогда не суетился, никогда не говорил «извините» без причины. И люди, которые пытались его давить, быстро поняли, что это бесполезно. Они пытались прижать его, но он просто смотрел спокойно, не повышал голос, и это выглядело так, будто он знает, что делает. В реальной жизни это очень важно. Вы можете быть физически слабее, но вы можете быть психологически сильнее. И это то, что заставляет людей бояться. Они не боятся вашей силы, они боятся вашей уверенности. Третья стратегия — контроль над эмоциями. Это не значит быть роботом. Это значит понимать, что эмоции — это реакция, а реакция — это выбор. И когда вы выбираете не реагировать, вы становитесь хозяином ситуации. Я помню, как в одном конфликте я был на грани, я хотел кричать, я хотел показать человеку, что он не прав. Но я остановился и подумал: если я сейчас начну кричать, я проиграю. И я просто вышел из ситуации. Я не сказал ничего. Я просто ушел. Это был мой выбор. И человек, который пытался меня провоцировать,
понял, что он не может меня заставить делать то, что он хочет. Он остался с пустыми руками. В реальной жизни это работает в отношениях, в бизнесе, в социальных ситуациях. Если кто-то пытается вас вывести из себя, вы не должны давать ему этого. Вы должны контролировать себя, потому что человек, который контролирует себя, контролирует ситуацию. Четвертая стратегия – невовлеченность. Это очень важный момент. Люди, которые хотят вас унизить, хотят вовлечь вас в конфликт. Они хотят, чтобы вы вошли в их мир, но вы не обязаны входить. Например, в социальных сетях это работает идеально. Если кто-то пишет вам оскорбления, вы не обязаны отвечать. Если вы отвечаете, вы даете ему энергию. Если вы молчите или просто удаляете сообщения, вы показываете, что его слова не имеют значения. И это пугает, потому что человек хочет, чтобы вы реагировали. Он хочет почувствовать, что он вас задел. Если вы не даете ему этого, он начинает искать другую жертву. И это реально работает. Но важно, чтобы вы не выглядели слабым. Вы должны выглядеть так, будто вы просто не тратите время на это. Это делает вас недосягаемым. Пятая стратегия – постоянная дисциплина и самоуважение. Это то, что делает вас опасным для врагов. В реальной жизни враг всегда ищет слабое место. Он ищет то, что вы не выдержите. И если он видит, что вы дисциплинированный человек, что вы живете по принципам, что вы не позволяете себе падать, он понимает, что вы не его игрушка. Например, если вы ежедневно тренируетесь, вы соблюдаете режим, вы развиваетесь, вы учитесь, вы становитесь человеком, которого сложно сломать. И враги это чувствуют. Они видят, что вы не расклеиваетесь от давления. И это пугает, потому что они не могут вас сломать. Они могут только уйти. И это уже победа. Я видел это много раз. Когда человек живет дисциплинированно, когда он уважает себя, его никто не трогает. Люди могут пытаться, но они быстро понимают, что это бесполезно. Шестая стратегия – не показывать свою реакцию на провокацию, но показывать свою силу через действия. Это ключевой момент. В реальной жизни люди часто думают, что нужно быть страшным словами. Но слова – это пустота. Действие – это сила. Например, если кто-то пытается вас обмануть в бизнесе, вы не должны спорить с ним. Вы должны просто показать, что вы знаете, что происходит, и что вы не позволите это повторить. Вы можете ответить одним коротким действием. Изменить условия, уйти, обратиться к юридической защите, сообщить о мошенничестве, закрыть сделку. И это будет говорить громче, чем любые слова. Враги боятся людей, которые действуют. Они боятся людей, которые не разговаривают, а делают. И это работает в любых ситуациях, в отношениях, на работе, в дружбе. Седьмая стратегия – выстраивание репутации. Это то, что делает вас неудобным для врагов. Репутация – это как невидимая броня. Если у вас репутация человека, который не позволяет себя унижать, который не отвечает на провокации, который всегда держит себя, то враги будут думать дважды, прежде чем атаковать вас. И это не значит, что вы должны всем нравиться. Это значит, что вы должны быть уважаемым. Репутация строится не за день, она строится годами. И она очень мощна. Я видел, как человек, который всегда был спокойным и уверенным, однажды оказался в конфликте с агрессивным человеком. Агрессивный человек хотел поставить его на место, но все вокруг знали, что этот человек не сдается. И агрессор просто замолчал. Он понял, что он не выиграет. И это потому, что репутация — это мощный щит. И вот как все это выглядит в реальной жизни. Вы можете быть обычным человеком, но если вы применяете эти стратегии, люди начнут воспринимать вас иначе. Они начнут уважать вас. Они начнут бояться вас. И это не потому, что вы стали жестоким или злым. Это потому, что вы стали сильным, спокойным, уверенным, дисциплинированным. И это то, что делает вас опасным для тех, кто хочет вас использовать. Потому что вы больше не играете по их правилам. Вы играете по своим. И когда враг понимает, что он не может управлять вами, он начинает бояться. И это настоящая сила. Итак,
давайте подведем итоги. То, что мы обсуждали, это не просто набор фраз или красивых мыслей. Это реальные стратегии, которые работают в жизни. Враги боятся не тех, кто громко кричит, не тех, кто показывает силу словами, а тех, кто держит себя, кто спокойно действует и кто не тратит энергию на провокации. Если вы хотите, чтобы вас боялись, вам нужно перестать быть пищей для тех, кто хочет вас использовать. Вы должны перестать реагировать на каждую провокацию. Вы должны перестать доказывать свою правоту. Вы должны перестать искать одобрение у тех, кто не заслуживает вашего внимания. Ваша сила в молчании, в спокойствии, в дисциплине и в действиях. Это звучит просто, но именно простота и делает это мощным. Люди привыкли к шуму, к драме, к конфликтам. И когда они встречают человека, который спокойно держится, который не реагирует на провокации, который не позволяет себя втянуть, они теряются. Они начинают бояться, потому что не знают, как с вами обращаться. И это уже ваша победа. Вы не должны быть страшным человеком. Вы должны быть человеком, которого нельзя сломать. И это главное. Я хочу, чтобы вы запомнили одну мысль. Страх — это не эмоция, которую вы вызываете словами. Это ощущение, которое вы создаете своим поведением. Когда вы уверены, когда вы спокойны, когда вы дисциплинированы, когда вы не позволяете себе быть управляемым, вы создаете вокруг себя ауру силы. И люди чувствуют это. Они чувствуют, что вы не тот, кого можно легко обидеть, унизить или использовать. И это заставляет их держаться от вас подальше. Это значит, что вы начинаете жить по своим правилам. Это значит, что вы начинаете уважать себя. А уважение — это то, что делает вас сильнее, чем любые слова. Но важно помнить, все это требует времени. Вы не станете таким человеком за одну ночь. Это путь, это дисциплина, это постоянная работа над собой. Но если вы начнете применять эти стратегии хотя бы постепенно, вы увидите изменения. Вы увидите, что люди начинают относиться к вам по-другому. Вы увидите, что вас перестают провоцировать. Вы увидите, что те, кто раньше пытался вас унизить, начинают уходить. И вы увидите, что вы начинаете чувствовать внутреннюю свободу. Свободу от чужого мнения. Свободу от чужих ожиданий. Свободу от тех, кто хочет вами управлять. Теперь я хочу сказать вам честно. Иногда люди боятся вас не потому, что вы сильный, а потому, что вы честный. Потому что вы не позволяете себе быть фальшивым. Когда вы живете честно, когда вы говорите правду, даже если это не всем нравится, вы становитесь опасным для тех, кто живет ложью. И это тоже часть еврейской мудрости. Не бойтесь правды. Не бойтесь быть собой. Потому что если вы будете собой, вы будете сильнее. И когда вы сильнее, враги будут бояться вас. И это неплохая цель. Это защита. Это способ жить в мире, где не все добрые. Это способ защитить себя, свою семью, свою энергию. Я хочу, чтобы вы взяли на себя обязательство. Обязательство стать человеком, который не реагирует на провокации, который не позволяет себя унижать, который держит себя, который действует, а не говорит. Обязательство жить по своим правилам, а не по правилам других. И если вы сделаете это, вы увидите, что ваша жизнь начнет меняться. Вы начнете получать больше уважения. Вы начнете видеть, что люди, которые раньше пытались вас подавлять, начинают держаться от вас подальше. И это будет вашей победой, потому что вы научитесь быть хозяином своей жизни. Если вам понравилось это видео и вы хотите, чтобы я продолжал делиться такими темами, обязательно подпишитесь на канал. Здесь будет еще много видео о силе, уверенности, еврейской мудрости и реальной жизни. Подписывайтесь, чтобы не пропустить следующие выпуски. И самое главное, если вы хотите, чтобы враги боялись вас, начните с самого простого. Перестаньте реагировать на их провокации. Начните с молчания. Начните с дисциплины. Начните с уважения к себе. И вы увидите, что ваша жизнь станет другой. Спасибо, что были со мной. До встречи в следующем видео.